Кровать в этой лаборатории не случайно. Все основные исследования будут проводиться во время сна пациента. Несмотря на несерьезные размеры техники, диагностику здесь будут проводить самую серьезную. С помощью датчиков, которые установят на человеке, будут считывать параметры состояния коры головного мозга, сердечно-сосудистой системы и органов дыхания. Всего по 16 параметрам. А врач-сомнолог уже сделает вывод о причинах нарушения сна. Для того, чтобы попасть к нам, не обязательно сильно храпеть, это раз. Мы занимаемся такими проблемами, как дневная сонливость, повышенная утомляемость, снижение трудоспособности, всеми состояниями, которые вызваны именно нарушением дыхания во сне. А это уже часть лечения. Такая маска будет полезна тем, кто страдает синдромом остановки дыхания во сне. Аппарат просто убаюкивает. Медики не случайно говорят, что уснуть проще и быстрее в этой маске. С помощью этого аппарата воздух поступает напрямую в легкие, и тем самым не возникает остановки дыхания. Вся техника импортная, американского и немецкого производства. По словам главного врача больницы, сделать храп и сон объектами изучения задумали еще 2 года назад. Проблема храпа знакома? К счастью, меня Бог миловал непосредственно меня. Но любому человеку она знакома, потому что мы живем в социуме, да, то есть на рыбалке, в гостинице, да и просто иной раз. На супружеской постели, я думаю, люди не раз с этим сталкивались. В 3-й горбольнице планируют вылечить от храпа не только томичей, но и жителей соседних регионов. С подмосковным санаторием «Барвиха», в котором также существует подобный центр, уже достигнута договоренность. Пациентов из Сибири направлять в Томск.